Ну а зараз на вас чекає справжній подарунок від нашої команди. Прем'єра рубрики Україна вражає разом з Володимиром Андрієвським. Ми зазирнемо у кожен куточок нашої дивовижної країни, і на власні очі переконаємось, що Україна дійсно вражає. который славится своими загадочными любовными легендами. Сегодня мы приехали в Корсунь Шевченковский. Он находится в 150 километрах от Киева. Это излюбленное место Тараса Григорьевича Шевченко. И сегодня мы попытаемся узнать все его тайны. Город маленький. Население каких-то 19 тысяч человек. Жизнь здесь провинциальная и размеренная. А вот история у Корсуня Шевченковского богатейшая. Все сколь-нибудь значимые события со времен Киевской Руси оставили тут свой след. А сколько легенд сложено об этих местах? Говорят, что когда-то в этих краях произошла история, подобная той, что описал Шекспир в своей пьесе «Ромео и Джульетта». А на дне реки Рось, по уверениям местных жителей, лежат несметные богатства – золото княгини Лопухиной. Утро. Самый центр Корсун Шевченковского. И мы приехали на рынок. Посмотрим, чем здесь торгуют и что тут интересного можно найти. С кем пообщаться, естественно. День в таких городках начинается с похода на рынок. Почему? Да потому что днем он работать уже не будет. К полудню все разойдутся. Помидоры у вас по Домашний турецкий. Домашний турецкий. А бананы такое корсунь Корсун да. Серьезно? Да. С юмором у людей здесь все в порядке. Тут им, как говорится, палец в рот не клади. Рыба какая, большая рыба. Вы вот когда в школу ходили, тоже что тут заканчивали, да? Куда вы прогуливать уроки бегали? В парк. В парк? Да. да парк. То есть все в парк у нас ходят. Но... Музей парк. Но... А вы такое что есть продаете? Також що продаєте. Так, давайте я вам вірша почитаю. Це буде краще. Давайте пишу, почитайте. Вірші. Почитайте нам вірша свого. Да, свого. А давайте про любов до матері, наприклад, давайте. приходить в світ єдиний раз, щоб так зробити багато. Красива, ніжна, дорога. Наймення дивне мати. Тебе і мене єдиний раз до світ вона вродила. І по життю єдиний раз за руки нас водила. Эта женщина торгует сладостями, а под прилавком держит книги со стихами. Своими стихами. Стихи, разумеется, про любовь. Как у вас с куханием жить? Вы так про кохание пишете? Нет, у меня человек, золотой человек. Таких, про таких У меня именно такие. Я уже понимаю, что запомню эту поездку надолго. Напоминать о ней мне будет сборник стихов с подписью автора. Очень необычно получить такой подарок, когда ты просто заходишь на рынок цукерки. Зашел буквально на 15 минут на местный рынок для того, чтобы узнать, куда можно пойти и что посмотреть. В итоге получил книгу местного автора и кучу вкусных подарков: пирожки, рыба, конфеты. Все, кого мы повстречали на рынке, советовали нам посмотреть парк. Дескать, там вся история города. Но по пути нам повстречалось еще одно место, которое заслуживало внимания. Крепко выдержит еще не одно десятилетие. Это Корсунь Шевченковская ГЭС, одна из самых первых малых гидроэлектростанций в Украине. Она была основана в 1934 году. По техническим характеристикам она была одной из самых лучших в Украине того времени. Отсюда открывается замечательный вид на главной достопримечательности города. С одной стороны дворец Лопухиных, с другой стороны памятник Росичу, который официально называется городом-форпостом Киевской Руси. Росич – былинный герой, живший здесь на заре становления Киевской Руси. Существует версия, что слово «Русь» произошло от слова «Рось». Так называется эта река. Другими словами, в Корсуне многие считают, что Киевская Русь пошла именно отсюда. Мы ходили, мы искали, и в итоге получилось, что попали под дождь. И есть очень хочется, так что сейчас мы будем искать, где же можно перекусить. Тут есть какое-то заведение, но хочется традиционной украинской кухни, шаурма подождет. Поехать мы решили на такси. Во-первых, чтобы случайно не заблудиться, а во-вторых, если хочешь узнать что-то о городе, просто расспроси таксиста. 15 гривень стоит доїхати від центра Корсуня до ресторану з українською їдою. А ви давно таксистом працюєте? 13 років. 13 років і тільки в Корсуні. Правильно? А в Київ не думали переїхати? Не. Чого? Ну, комусь жити тут треба. Ну, а то, як правило, мешканці Корсуня вони де працюють? Тут практически зараз швейная фабрика, базар, торговля. Ну, зараз сейчас украинский народ весь мабуть, в торговле выживает. А молодые люди чем занимаются? Молодь. Мало молодых осталось. Молодь текает из таких мест. Не очень весело, конечно, но люди не унывают. Значит, перемены к лучшему все еще возможны. Спасибо вам. И вам дякую. Щедрых вам клиентів. Смачного вам Несмотря на то, что это ресторан, цены тут довольно демократичные. Салаты от 6 гривен, а борщ украинский 14. естественно, если принесли сало, сало тоже надо использовать по максимуму. Это очень вкусно. Вы можете, конечно, со мной поспорить, но украинская кухня – самая вкусная кухня в мире. две тарелки вареников, тарелка салата, тарелка вкуснейшего борща обошлись в 60 гривен. Именно на эту сумму можно в Корсун Шевченковском очень вкусно поесть. А дальше у нас по плану дворец Лопухиных. Он стоит на берегу Роси. Мы пришли к одной из главных достопримечательностей города дворцу Лапухины. И здесь местная экстремальная молодежь развлекается и охлаждается как только может. Как водычка? Класс. Классно! Да. Сколько градусов приблизно? Ну так, на ведь чуть, чуть 19. И не замерзаете? Нет. Да, а историю взаимозависимости вашего места вы добры знаете? Да. Да? Я чув, принаймні, мені розповідали, що тут якісь скарби є в річці. Що да. ви про це знаєте? Що карета перевернулася. Карета перевернулася. Ну а взагалі щось знаходили, там якісь золоті так, речі. Карету Я знаходжу ножи. ножика. Ножика да. золотого? Не золотого, ся Цікаво. Монетка така, ну вона теж ржава. Ну вона срібна якась. Не знаю, просто монетка, і там написано з такий Такі зноки, по китайськи а на така кобра. Сегодня эту легенду нам рассказывали уже неоднократно. Она гласит, что во второй половине 19 века здесь упала в воду карета княгини Лопухиной. Народная молва со временем, разумеется, привнесла в нее целый ряд интригующих деталей. Например, что внутри кареты находились сундуки с драгоценностями. И что сама карета, если и не была золотой целиком, то уж по крайней мере имела отделку из ценных металлов. Многие верят, и знаете, если окажется, что эта история правдива, я лично не удивлюсь. Рядом с усадьбой красивейший парк. Он разбит на островах, которые соединяются между собой мостами. А вот еще одна местная достопримечательность – дерево любви. Никто точно не знает, сколько ему лет, но много. Его листья имеют уникальную форму, как сердце. Влюбленные пары приходят сюда, чтобы написать на этих листьях свои послания. Справжняя закоханная пара. Я прошу, что отвлекаю вас от отпочинку. Добрый вечер. Меня Володимир зовут. Вас Виктор? Дуже приятно. Володимир. А маленькую как звуть? Катя. Катерина, очень приятно. Интересно, где э, тут, у цьому парку, якщо вас, ваша ласка, у вас є час показати, э, пам'ятник закоханным? Ну, це спуститься спуститись нижче. Ще... Покажете? Так. Уходим. Этот большой, потрескавшийся, словно весь покрытый мозолями каштан, имеет свою удивительную историю. Он знаком с Тарасом Шевченко, поэт приезжал сюда в 1859-м, за два года до смерти. Сидел под этим каштаном, думал свои горькие думы, гулял по парку, рисовал картины. Шевченковский каштан. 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 Який величезный, на Баобаб схожий трой. Теперь понимаешь, на самом деле, почему в Корсене столько людей. Тут не только чудовые краевиды, а еще и какая-то особая энергетика. А вот и самый главный и в то же время самый грустный памятник любви в Корсуне. И стоит за ним еще одна легенда. Легенда о двух влюбленных, о Яне и Наталке. Это пара, которые не позволили быть разом, и они откинулись из скелли, потому что Ян был богатый, Наталка была бедная. Очень, очень часто, да. и когда веселье, в нашем месте святкуют, то приходят сюда фотографироваться. Мы так и будем. То есть вы ведь сначала веселье ну, и ну, також вы тут? Тут не. все божания сбываются. Серьезно? <сорвать> Я так уважаю, что так. А какие мрії у вас были во а, того, как вы были в этого памятника, как удружились? Вот все наши все на руках. <сорвать> Маленькая мрия. <сорвать> Никто не знает, в какие годы жили здесь Ян и Наталка, но память о них бережно хранят. Так словно они и сейчас остаются здесь. Незримо ходят рука в руку по парку, сидят, обнявшись на лавочке и молятся за всех, кто способен любить. Я прожил очень насыщенный день, но усталости не чувствую вовсе. Поразительно. Этот парк, этот город, эта река словно наполняют тебя силами. Хочется увидеть еще что-то, получить еще больше впечатлений, но день, увы, не безграничен. В Курсун-Шевченковском садится солнце, и нам пора домой. Находясь здесь, начинаешь понимать, почему именно эти места вдохновляют людей на творчество, а влюбленных на подвиги. Красота и мистическая энергетика этих мест завораживает и придает сил. Хочется жить и любить, чего и вам с большим удовольствием желаю.